Давай, покачай. Сразу, чтобы показать, как скрипит. Вот такой вот скрип. Хорош. Вот такой вот неприятный скрип. Это у очень многих УАЗов. Некоторые думают, что это салимблоки. Да, бывает такая проблема, что когда полиуретановые вот здесь вот салимблоки, особенно верхние, приходится раскручивать щеки и там добавлять смазки. Это прям сложная процедура. Бывает сам салимблок неисправный скрипит. Но здесь же причина в другом. Здесь человек уже ставил... Сейчас вот так попробуем снять. Поярче. Здесь человек уже ставил в полиуретановые прокладочки, у него скрипело рессором. И он здесь поставил полиуретановые прокладки. Скрип на некоторое время прошел. Сейчас опять заскрипели. Я взял слушалкой, сюда поупирался, послушал, где именно откуда скрип. Он идет вот самый большой отсюда. Не из салимблока, убедился отсюда. Это у многих здесь проблема. Что мы сейчас попробуем сделать? Я снимать-то не буду, я просто сейчас рассказываю свои планы. Потом расскажу, помогло или нет. С двух сторон вот здесь так вот позабиваю клинышки. В виде зубила с этой забью. Сюда сейчас примерю по размеру. И потом хорошей густой смазкой. Если с маслом провол просто проливать, не получается. Масло туда не попадает. Надо именно расклинивать. А если уж расклиню, то буду добавлять вот такую густую смазку. Ну, любой там литол, грубо говоря. Под прокладки я добавлю. Она сожмется, выдавится, и туда влага уже особо-то попадать не будет. Сейчас вот это попробуем. Мы посмотрим результат, поможет или нет. Сейчас сниму. Ну и за одним похвастаюсь. Антикор точно. У меня некоторые люди спрашивали, как он держится. Ты сколько уже, Виталий, на нем проехал? Месяца два. Вот он, антикором я обработал. Как он держится и на защите, везде все. Это вот из мастики с маслом. То есть, когда говорят, там, будет или не держаться. Вот где не сильно летит, здесь вот где грязь летит, мост, он в грязи вот такой. А с этой стороны, вот он какой чернющий. То есть, мастика с маслом очень хорошо держится. Она такая, не особо жесткая и не очень-то и липкая. Она, ну, прям идеальная консистенция. Это где-то одна крышечка масла на литр и одна крышка, ну, этой, и одна крышка вот такой вот смазки. То есть надо подбирать именно, чтобы она и не жидкая оставалась, и не застывала, не дубила. Ну все, сейчас смотрим. Сейчас вот с этим будем бороться, со скрипом. Посмотрим, поможет или нет. Давай, качай. Все, звуки пропали. Теперь чуть-чуть только там резинку слышно, салимблок. А скрип пропал. Все, хорош. Так, сейчас вообще расскажу, что прошло уже больше 2 суток. Что случилось? Я как не смазывал, ни черта не помогло. Все смазал, а она все равно скрипит. Вроде чуть перестанет, опять начинает скрипеть. Человек уехал, а потом скрип пропал. Он мне написал уже на следующий день, что все, скрип пропал. Вот сейчас он приехал, я сейчас про это, поэтому продолжение думаю уже не снимать про это видео. Во-первых, как определить, где скрип? У меня есть специально такая слушалка, можно использовать либо какую-нибудь проволочку, либо трубочку, но когда есть наушники, намного проще. И я просто беру и упираюсь ей слушалкой, где сильнее скрипит. И она прям очень четко слышно, что здесь скрип меньше, а здесь прям максимально большой. То есть скрипела с этой серьги. Определившись, откуда скрипит, я взял, пробовал поменьше зубила, не помогали. Вот такое зубило. Толстое прям. И я его забивал сюда. Сначала. Сейчас, погоди. Так, и таким образом не отрывали. Вот сюда вот забивал я. И простой палочкой, смазкой, смазку типа литол, туда набивал между рессорами максимально. И потом, соответственно, между вторыми листами также сюда выше. Точно так же я до упора сюда забивал. Он легко забивается, зубило, легко вылетает. И все, сюда смазки набил, он поездил. Сейчас приехал, еще небольшой скрипочек был. Я еще смазки вот туда забил подальше между 2 листами рессоры. И все, теперь, как видите, скрипа нет. Так что можно с этими скрипами бороться. У меня даже уже есть человек, который мне посмотрел и сказал, что ему тоже так надо сделать. Так что, если какие-нибудь более интересные будут нюансы, я тоже про это сниму. Ну вот такой еще один из скрипов УАЗа, который можно достаточно просто устранить.